Сейчас я буду делать бутерброд с батончиком. Вот таким. Лайн называется. Вот так. Вот. Бутерброд с батончиком Лайн. Вкусно, да. Неплохо так. Необычно такой сладкий вкус вперемешку с батоном. Вот чуть-чуть осталось, сейчас доем его. Сейчас сытно я поел батончик, бутерброд с шоколадным батончиком. Надо согреться, потому что на улице минус 50, а даже штанов у меня нет, такое бомжара с помойки. Прям тепло стало. Никого рядом вроде бы нету. Никто меня не побеспокоит. Вот такая хуйня, куча этих листьев. Можно было бы еще какую корову пожарить, но коровы нету. Вот костер, все горит. Тут я нашел такие замечательные рисунки. Вот какой-то медведь. И еще что-то хорошее, но я не понимаю, что это, ну ладно. Тут еще вот что-то. Какой-то человек отличный. И еще какой красивый, добрый рисунок. И он нахуй в костер отправляется. Вот еще какое-то говно, блядь. Параша. Ветер меняется постоянно, блядь. Постоянно вот в меня все время этот дым и запах идет. Раздражает. Вот тут еще какие-то листы. Списано чем-то тут. Вот лотерейные билеты я не выиграл ничего, вот сожгу их. Вроде все. Ничего не осталось. Ну это тоже нахрен туда. Не все сгорает. Оно улетает куда-то. Сейчас туда еще спички насыпем, да? Во имя Ельцина и Чикатило. Пепелище вот много очень. Класс, да?
хотя бы согрелся, минус 50 на улице. И поел еще сытно бутерброд. Если что, я сейчас жгу в городе Чернобыль, чтобы не возникало вопросов. Вот. Потому что, может, другому это не разрешено. Там подумают, что я плохо сделал. Но я в Чернобыле тут. Тут можно жечь где-нибудь там в лесу. Вот я в лесу нахожусь заброшенном. Там никто, кроме меня, не живет больше. Вот все. Конец видео.